3CT. Что-то жестко застучало. Ну, похоже на клапан по звуку, мое предположение. В общем, ведет себя так. То стучит, короче, день. Может не стучать день, короче, потом опять стучит. Скорее всего, шайба на клапане разворачивается. Ну, выбила, видать, дырочку распредвалом мне в шайбе. Разворачивается, перестает стучать. Но это мое предположение. Разбираем, смотрим лучше. В общем, нашел два болтающиеся клапана на 8-м цилиндре. Ой, 8-й клапан. И 6-й, короче, клапан. Люфтили. Заменил шайбы. Инструмент потребовался вот такой вот. Отвертка надавил на клапан. Второй подковырнул, магнитиком вытащил. Ну, то есть, все. Ну и щуп 0,20. 0,20, короче, примерно на глаз. Получается, у меня одна шайба была. Там размеров нету. Так, короче, визуально сравнил их. Одна толще, другая тоньше. Короче, вот с 8-го вытащил. И у меня шайба как раз толще оказалась, чем была. Потом вытащил 6-го клапана шайбу. И вместо нее подошла с 8-го клапана. То есть местами поменял шайбы. Визуально вроде все нормально. То есть щуп не проходит 0,20. Ну, как раз, короче, и не зажато, и более-менее нормально. Потому что тут не добьешься все равно, так как шайб нету идеального зазора. Но более-менее меньше зазор сделал. Теперь буду заводить, пробовать. В клапанах ли дело было. Ну, то есть в районе 8-го клапана стучало 4-й цилиндр. Потому что крышки так ухо поднесешь. Слышно было, что где-то вот в этом месте стучит. Ну, звук исходит с правой стороны двигателя. Вот. Две шайбы нашел зажатые. Ой, наоборот. С большим зазором. Местами поменял. Плюс третья была. Заменил. Короче, все вроде сошлось. Дальше не полезу, потому что шайб нету, да и уже и желания нет. В принципе, там более-менее нормально. Но вот в этом районе стучало. Проверяя, что я тут натворил. Короче, как сказать, колхоз. Неохота загонять в сервис. В сервисе там большие деньги берут за ремонт. То есть за регулировку клапанов. Вот так будем проверять. Ну и заодно проверил ролик. Обычно говорят, тоже бывает стучит. Думаю, клапан, а это вакуумник. То есть ролик вакуумника. Он на ощупь вообще не болтается, не люфтит, ничего с ним такого нет. То есть, да и отсюда звука не было никакого стука. Где-то вот здесь в районе 4-го цилиндра слышно было сильно. Ладно, собираем, заводим, смотрим, что я натворил. Все, сейчас буду запускать. Посмотрим, что. Либо радость, либо печаль. Потому что двигатель лезть вообще нет желания. И не, как бы, ну, сами понимаете, блядь. Сейчас в наше время вообще неохота с двигателями связываться. Дорого это все. Ремонт. Ну, я к тому, что стучит, может быть, не... Как его сказать? Не клапан. А может, стучит палец там в моторе. А может, там кольцо что-нибудь развалилось. Сейчас будет все известно. Клапана отрегулировал. Сейчас заведу, посмотрю. Потому что у меня два двигателя уже под капитал. Ну, то есть один двигатель уже надо ремонтировать. Тут второй еще. Нет, стучит. Печаль. Ну, вроде поменьше. Сейчас еще попробую вакуумник поменять. У меня он есть запасной.
Ну, вроде поменьше. Только непонятно, почему он то стучит, то не стучит. Вот в чем вопрос. Нагревается, перестает, либо наоборот. Ну, короче, от нагрева двигателя не зависит. По-моему, и нагретый бывает стучит, бывает и холодный. По-разному, короче. Что за хрень? Хрен его знает. Может, что-то с топливом. Ладно, буду разбираться дальше. Заменил вакуумник. Все равно стучит. Короче, надо ехать на регулировку клапанов. Может быть, я где-то ошибся. Либо выемка в этой шайбе. Ее не видно визуально и не прощупывается. Возможно, такая история. Ну, там же стучит в районе 4-го. Что это может быть, не понимаю. Может, на поршне палец. Но почему он перестает стучать какое-то время? По трассе проедешь, не стучит. Постоит, потом стучит. Короче, непонятно. Алгоритм непонятный. Ладно, будем разбираться дальше. Форсунки тоже исключаются, потому что я откручивал каждую форсунку, стравливал, то есть солярку. Вон, все солярки. Форсунки откручиваю по очереди. Ну, я имею в виду топливо. Стравливаю. Стук остается. Все 4 форсунки откручиваю. Где-то, наверное, клапан, скорее всего. Я не понял. По щупу зазоры более-менее нормальные. Все, ладно, отключаюсь. Будем проверять. Поедем тогда в автосервис на регулировку. Там уже видно будет. В общем, все, со стуком борюсь. Я думаю, что клапана встречается с поршнем, поэтому стучит. Короче, решил я, ну, то есть подумал немного, решил я на метку перекинуть коленвал вот на зуб, короче, ой, распредвал на зуб вот таким методом. Проворачиваю от шуруповерта биту по кругу, по распредвалу, а зуб переходит ремень. Посмотрел в интернете где-то там, короче, на видюшку. Кто-то порекомендовал вот так вот на зуб перекидывать, не снимая ГРМ, там не разбирая, потому что и так дофига делов. Тут так половину пришлось разобрать. Это только часть. Третья часть разобрал. Крепление там двигателя мешало. Этот болт не мог открутить. Ослабить, чтобы ремень. Так можно порвать. Ну, то есть ослабить ролик, чтобы ремень ослабился. Отсюда ключом никак не подлезть. Подлазил ключ накидной. Но так как здесь грани уже сорваны, пришлось крепление двигателя снимать, чтобы головкой подлезть. Вот так вот мучаюсь. Вот сейчас надо попробовал в эту сторону, то есть на ранее перекинуть. Упирается в клапана. Пробую на позднее, вот уже половину провернул. Клапана не упирается, пока, но еще посмотрю. Ну, клапана в поршня не упирается. Сейчас я проверну полностью. Там еще пару оборотов после этого двигатель покручу. То есть ключом, не заводя. Ключом имеется в виду за коленвал. И если все нормально, не встречается, потом уже буду пробовать заводить. Ну и посмотрим, какие успехи. Это, возможно, я когда собирал коленвал, менял на ней, ГРМ неправильно ошибся. Ну, возможно, это еще не факт. Потому что здесь не видно, когда двигатель на месте стоял, и ГРМ, когда устанавливал, отсюда сверху, сбоку никак не посмотреть метки. То есть уровень меток. Это надо было зеркалом или чем-то еще. То есть сверху смотришь, вроде ровно. Ну, когда совмещаешь. Снизу смотришь, вроде ровно. А так вот, чтобы с торца посмотреть, не получается. Двигатель упор, ну, к блоку здесь. Ой, к блоку, к стойке. Никак не заглянуть, короче. Возможно, ошибся. Ладно. Посмотрим сейчас. Уже добрался вроде бы. Ну, то есть уже
Немного осталось. Ладно. Продолжаю возиться с двигателем, короче. В интернете вычитал, что стук клапанов, ну или стук поршня об клапан, не знаю, ну короче, что-то там так снаружи не разобрать, что из этого стучит. Но возможно, что встречается поршень с клапаном из-за нагара поршня. Поэтому решил раскоксовать, попробовать. Ну, на всякий случай. Неохота вскрывать двигатель. С клапанами вроде все нормально. Визуально там проверил, но щупом проверил, вроде не зажатый. Стучать не может из-за клапана двигатель. Возможно, нагар. Жидкостный лавр, короче. Не пенный, а жидкостный раскоксователь. Короче, дважды залил. То есть сначала залил, постоял часок, пока ремонтировал там другой, ну, привод ремонтировал, короче. И залил еще повторно сейчас. Ведет себя как азот. На теплый двигатель, ну, то есть заливаешь в двигатель, вылетает, шипит, бурлит, короче, как жидкий азот примерно. Плюс трубка замораживается, когда внедряешь его. В общем, посмотрим, что будет. Так, последняя надежда, что там нагар и клапан встречается с поршнем из-за нагара. Короче, будем наблюдать, что дальше. Свечки САТ, который ставил месяц назад, показали себя нормально за месяц эксплуатации. То есть много прогревов по ночам, постоянно каждые 2 часа по 20 минут она гудела у меня. То есть свечки не сгорели, работают так же, как и новые, спустя месяц. Ну, можно сказать, жесткой эксплуатации. Так что дешевые и как бы оправдывают себя, в общем. Кто хочет, тот может купить. Месяц точно отработали, гарантию даю. Дальше посмотрим. То есть брать можно. Ничего плохого в них нет. Сатовские свечи. В Автотрейде брал. 390 штука. В общем, история такая. Раскоксовку залил, провел раскоксовку. Заводить не заводится. Зажигание туда-сюда не заводится. Масло в цилиндры залил, не заводится. Двигатель нагретый от розетки 220 градусов до 40, даже больше, под 50. Не заводится. Схватывать не заводится. Решил для эксперимента чисто топливную нагреть. Потому что когда на морозе он у меня замерзал, я снизу грел, полностью двигатель заводится. От розетки 220, которая чисто жидкость греет, не заводится. То есть получается, когда снизу греешь, возможно, топливная отогревается и машина запускается. Такое ощущение, что топливный насос на холодную машину не заводит. То есть когда он сам холодный, а двигатель нагретый, он не заводится. А снизу, когда пушкой греешь, то запускается легко. Вот. Экспериментирую, пробую, чисто аппаратуру грею. Двигатель и так теплый. Чисто топливную нагрею. Если заведется, значит топливная проблема в топливной, короче. Если нет, то нет. Испытание продолжаю. Прикиньте, топливную нагрел пушкой, чисто топливную, завелась в полоборота. Какая-то проблема в топливной аппаратуре. Я думаю, что в мороз не заводится. Вот пока стука нету, после промывки, будем наблюдать. То есть клапан не стучит пока. Возможно, нагар был на поршне. Ну, не факт, сейчас еще посмотрю. В общем, все равно двигатель стучит. Раскоксовка ничего особого не дала. Но обороты поднялись, то есть двигателю стало лучше. Короче, топливная мертвая, надо топливную делать, потому что не заводится. Из-за топливной минус 5 на улице, он не хочет заводиться. Двигатель нагретый, не заводится. Топливную нагрел, завелся. Ну, понятно, что это топливный хана. Ну, на прогреве буду оставлять машину каждые 2 часа.
чтобы запуск был. Буду ездить еще до лета, там, не знаю. Ну, в планах, короче, сейчас распылитель на форсунке поменять. Ну, я сам их меняю, там просто перебрал и все, ничего не буду регулировать. Там просто перебирается. На Короле перебирал такой же мотор. То есть почти такой же, 2C мотор. Тут 3CT. В общем, хотя бы 4-ю форсунку перебрать. Потому что я ее откручиваю, скорее всего она стучит. Потому что сначала непонятно было, потом несколько раз ее подкручивал. Ну, по очереди все форсунки. И на 4-й понял, что она стучит. На 4-й остановился. Буду распылитель менять. Потом уже расскажу, что да как. Вот последствия. Поршневой хана. Блок точить. А стук был вот из-за 4-го. Там поршень просто болтается. Может, сейчас видно будет. Вон. Почти миллиметр ход поршня туда-сюда. Вся причина.